Давайте поподробнее по поводу варианты. Вот завод завод сон. Так. Он же там столько лет его там заложили, переложили, пересосам, но он находится в Оренде. Кто властный, как бы, не может найти, он занимает там 2 гектара почти территории. С него никаких поступлений в казну не идет. Вот. Шо, шо так? Получается, допустим, они они находятся там в залоге где-то или там в аресте в чем-то. Наличие но... ареста или залога никоим Если образом это... не освобождает собственника этого строения от уплаты. Конечно. Конечно. Я же вам только что рассказал про открытый доступ к реестру речевых прав. Потратьте 20 гривен и возьмите из него справочку кто является собственником этих производственных помещений. Вперед. Но какая разница? В реестре последняя информация. А можно даже и справку взять, и если подключитесь как орган местного самоуправления к этому реестру, так вы можете, сможете избрать и историю, и детализованные змины из этого реестра. Смотреть, как оно переходило, кому продавалось на основании чего это так